Вы смотрите новости города. Региональный информационный центр высокоскоростной магистрали Москва-Казань открылся сегодня на железнодорожном вокзале Казань-2. Проложить новую дорогу планируют до 2020 года. И тогда добраться из одной столицы в другую поездом можно будет за 3,5 часа. Сергей Шерстнев сегодня побывал в новом центре и пообщался с роботом-проводником. По какому маршруту проляжет высокоскоростная магистраль? Какие будут остановки на пути следования экспресса? Как можно получить работу на этой стройке века? На все эти вопросы теперь можно получить ответы на железнодорожном вокзале Казань-2 на улице Воровского. Сегодня здесь в присутствии членов республиканского правительства, представителей РЖД и китайских партнеров проекта открылся региональный информационный центр ВСМ Москва-Казань. Открытие прошло в российско-китайских тонах. Среди почетных гостей целая делегация из Китайской Народной Республики. В перспективе высокоскоростная магистраль через Екатеринбург соединит Москву с Пекином. Добраться до столицы Поднебесной на экспрессе, летящем быстрее скорости звука, можно будет за 23 часа. В следующем году мы должны приступить к строительству. Доехать, я думаю, что от Москвы до Казани это зависит от многих факторов, нескольких, да. Но технологически построить и запустить в постоянную эксплуатацию можно будет в 2020 году. Это уже третий подобный информационный центр в России. Первый открылся в сентябре прошлого года в Нижнем Новгороде. Второй месяц спустя во Владимире. Здесь будут устраиваться выставки объектов, имеющих отношение к проекту ВСМ, организованы экскурсии и лекции, направленные на повышение интереса населения к высокоскоростному железнодорожному транспорту. Экономический эффект в рублях я вам не отвечу. Могу только сказать, что всегда в истории любого государства, в том числе России, подобные проекты были не просто этапами экономических эффектов, а были полного преобразования страны. Появлялись новые освоения территории, новые комплексы, новые предприятия. И нужно сказать, что вообще по своей сути этот проект невозможно сравнить ни с чем из того, что реализовывалось, по крайней мере, последние 100 лет. Напомним, высокоскоростная магистраль Москва-Казань – первая в России высокоскоростная пассажирская магистраль, которая соединит Москву, Владимир, Нижний Новгород, Чебоксары, Казань с дальнейшей перспективой до Екатеринбурга и с более отдаленной до Пекина. Высокоскоростной поезд будет развивать скорость до 400 км в час. Таким образом, время нахождения в пути следования такого поезда между Москвой и Казанью – 3,5 часа или 8 часов, если брать расстояние от Москвы до Екатеринбурга. Ты готов сниматься? Ну что ж, дорогие телезрители, это еще один элемент будущего железных дорог. Традиционный советский бортпроводник, женщина или мужчина с подносом в руках, на котором стоят граненые стаканы, в подстаканниках уходит в прошлое. Этот бортпроводник-робот будет теперь и разносить чай, и информировать зрителей о ходе движения поезда. Сергей Шерстнев, Владимир Ладушкин, телеканал «Эфир».